леденцов от кашля и побольше. Если Францу надо сделать что-нибудь неприятное, он обычно старается потянуть время и подождать. У него не очень хорошо получается приступать к делу сразу. На следующей перементе он с Габи не поговорил. «Скажу ей все по дороге домой», — решил он. По дороге домой он решил, что сделает это за обедом. А за обедом подумал. «Скажу ей прямо перед тем, как пойду в парк. Тогда у нее не хватит времени, чтобы поссориться». После обеда, когда Габи пошла в туалет, Франц спросил Габину маму. «У вас есть леденцы от кашля?» Габина мама знает Франца даже лучше, чем Эберхард. Она озабоченно спросила. «Боишься снова запищать?» Франц считает, что леденцы от кашля помогают от писклявости. Франц кивнул. «Я скоро ухожу, а перед этим мне надо кое-что сказать Габи, и от этого она ужасно разозлится». Габина мама достала из шкафа пакетик леденцов. Франц сунул в рот сразу 4 штуки, на всякий случай, и принялся их сосать. Тут Габи вышла из туалета и сказала Францу: «Между прочим, Сандра и я будем теперь ходить на джаз-танцы, а из ФКД мы ушли. Футбол для нас больше не интересен. От него на ногах появляются ужасно некрасивые мускулы». Франц уставился на Габи с открытым ртом, потом подошел к мусорному ведру, выплюнул туда леденцы. Габина мама изумилась. «Ты выходишь из ФКД, ни слова не сказав Францу?» «Это некрасиво!» «Почему?» — воскликнула Габи. «Это же мое дело, а не его. Каждый может заниматься чем хочет». Точно, вид у Франца был довольный. «И поэтому я сейчас иду в Моцарт-парк». «Ты ведь хотел что-то сказать Габи?» — спросила Габина мама. «Все и так уладилось», — улыбнулся Франц, надел бутсы и убежал. У Моцарт-парка его ждал Эберхард. «Как все прошло?» — спросил он. «Габи с тобой раздружилась?» Франц сказал. «Почему? Это же мое дело, а не ее. Каждый может заниматься чем хочет». «Ну, Франц, ты молоток!» — восхитился Эберхард. «Ты сейчас тоже будешь молоток», — сказал Франц и потащил Эберхарда в парк, к клетке. Так ребята называют футбольную площадку, потому что она огорожена высоким забором из металлической сетки.